У каждого аквалангиста будет, по сути дела, 4 смеси. Смесь, с которой мы пойдем вниз, смесь, которой будем дышать на поверхности, смесь, которой будем проходить так называемую первую декомпрессию и крайнюю декомпрессию. Конкретно на мне будет 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 баллонов. Все прошло удачно, в штатном режиме, назовем так. Ребята сейчас доедают запасы кислорода на 3 метрах. Но у меня уже наелся я кислорода, у меня аж во рту вкус чеснока и металла. Это такие, скажем так, вкусовые качества кислорода, когда его слишком много. Температура воды 4 градуса на дне была. Неопреновая перчатка очень тоненькая становится на глубине. Там руки подмерзли. 110 метров, 101 минута. Отлично. Погружение очень специальное, поэтому вода очень холодная, и флора и фауна по Баренцево море это другая, как в других морях, как в теплых водах. Это удивительно красиво, очень много крабов, медузов, разных вещей. А погружение очень тяжело в таких условиях, с такой температурой, когда физиология человека очень медленно работает, и на такую глубину с таким большим давлением это надо быть очень высоким профессионалистом и аквалангистом с очень высоким опытом. Я, Božana Oslić, член Совета директоров Всемирной конфедерации подводной деятельности КМАС, подтверждаю, что российскими аквалангистами, членами подводно-исследовательского отряда Русского географического общества имени 2 героя Советского Союза Алексея Леонова совершено глубоководное погружение на 111 метров. Это самое глубокое официально зарегистрировано погружение аквалангистов за Поларье. Это исполнили Дмитрий Шилер, Максим Астахов и Александр Губин. Использую русские дыхательные аппараты. Поздравляю Россию с очередной победой. Спасибо.